Сейчас вам покажу, как осуществляется заправка самолета авиакомпании S7. И это происходит в городе Калининград. Как вы видите, автомобиль, бензовоз подъехал. А под крылом уже установлена металлическая лестница. Открыт заправочный лючок. Башмаки под бензовозом также установлены для безопасности. Заправщик вытягивает, по-моему, питательный кабель. Это даже это не питательный кабель, это масса. Да, на корпус зацепил. То есть, чтобы не было никакого замыкания. Вытянут заправочный шланг. Внимание пассажиров, входит рейса 392 авиакомпании «Уральские авиалинии» в Санкт-Петербург, перенесен до 16 часов поздним прибытием воздушного судна. Attention please, a flight number 392 to St. Petersburg by Euro Airlines is delayed until 4 p.m. due to the late arrival of the aircraft. Заправочный шланг вставлен, зафиксированы держатели. И вот таким образом теперь будет подаваться подача топлива.